Какая новость стучится в твои двери? Спросим у карт. По вопросам личного характера пишите мне в WhatsApp. Что-то плохое закончилось, и будут у тебя новые огромные изменения. Хотя тебе будет очень трудно это принять, тяжело, ты будешь горько-горько плакать, но все-таки ты поймешь, что зря ты стоишь в обороне, зря ты борешься с тем, что сейчас происходит в твоей жизни. А в твоей жизни происходит что-то, наоборот, новое, хорошее, тебя ждет признание в любви, и мужчина твой скажет: выходи за меня замуж.